все пока и побежал Мы обговорили вопрос, что если наша радиостанция, вопрос только территорию? 17-19 августа 2013 года в этом месте будет организовано проведение рок-фестиваля. Со стороны МЧС выдвинуты требования противопожарной безопасности которые на данный момент сегодня было, было выездное совещание. Большинство из них выполнено. Ряд мероприятий, которые остались не выполнены, будут выполнены до 17 числа. На период проведения мероприятий Управление государственной службы чрезвычайных ситуаций в городе Севастополе выставляет три единицы техники. Две из которых будут непосредственно обеспечивать мероприятие от начала до конца и одна единица техники, которая будет обеспечивать мероприятие при проведении салюта.